Итак, новые петли стоят. Тут получается вверху у нас вот это старая, а вот это вот новенькая. Там новенький штифтик. Все элементарно собирается. Сейчас хочу попробовать сам поставить окно. Так поставим. Камеру. Сейчас посмотрим на себя со стороны. Так, значит, сначала надо одеть на нижнюю. Есть. На нижнюю одел. Берем ключ шестигранником на 4. Стыкуем вверх. Заскочила. Еще раз. Оп. Пробуем. Оп, есть. Есть. Теперь надо затянуть. Провернуть. Теперь надо провернуть на 90 градусов.
Сейчас, наверное, вытяну штифт, так как новый легко вытягивается. Потому что не могу я подлезть. Хотя это теоретически возможно. Там все зажать, но я не могу. Опа. Ага. Так. Сейчас вытаскиваем штифт. Он легко вытягивается. Там сейчас пока еще все не закисшее. Так. Одеваем. Провернули. Ну и все, сейчас ставим. Ага. Вот так. Все. Все. Когда все новое, то по барабану. Все легко делается. Когда все не закисшее. Вот старый штифт. Вот старая верхняя часть. Он тут закисший был, получается, в этой части. А когда разбирал, то не видно, что там с той стороны. В принципе, там каким-то маленьким Г-образным шестигранником можно было бы провернуть на 90, если бы знал. А как бы гуглить было лень, настроение появилось, да и взялся. Неподготовленно. Вот. А получается, этот штифт мучился, вот так выбивал. Тут неудобно, доступа мало. Но ничего. В принципе, в любом случае, или штифт выбивать, или это откручивать, и потом просто с пальца снимать, если он не поломанный, как у меня был. У меня был поломанный, соответственно, нижняя часть висела в воздухе. Вот. Сейчас еще чуть передвинуть уголок, чтобы дверь закрылась. Сейчас, момент. Окно, вернее. Целая проблема. Ну ничего, мы ее сейчас решим. Не так уже держу камеру. Целая революция.
Вот. Вот так вот. Раз. Так, прикладемо. Сейчас будем пробовать закрывать. Ну, я думаю, что все закроется. Все, всем пока.